Добрый день! Мы рады приветствовать всех гостей нашей поэтической гостиной у камина. Прежде чем начинать наше мероприятие, хотелось бы поинтересоваться, понравилась ли вам наша выставка зимних картин, которую вы видели? А чем понравилась? Зима, конечно, самое суровое время года. Но какое красивое! Когда еще мы увидим покрытые инеем серебряные деревья, полюбуемся на полную луну над нетронутым снегом. Послушай вой метели у теплой печки. Когда еще кататься на лыжах и коньках, перекидываться снежками, измерять глубину сугробов. В нашей гостиной собраны стихотворения разных поэтов и принадлежащих разным эпохам, от классиков литературы до современников, и по тематике творчества. Кто-то писал для детей, кто-то был взрослым поэтом. Объединяет же их одно – это стихи зимние, о зимней природе, зимних чувствах, о забавных зимних происшествиях. Вашему вниманию предоставляется произведение разных поэтов в исполнении юных артистов. Скоро праздник. Я хочу поздравить папу и маму с Новым годом. За окном идет снежок, ковром пушистым стелется. Наступает Новый год, танцует вальс метелица. Дети водят хоровод, хлопают в ладоши. Здравствуй, здравствуй, Новый год, ты такой хороший. Я хочу поздравить свою любимую бабушку с Новым годом. Снежок порхает, кружится, на улице бело, и превратились лужицы в прозрачное стекло. В саду, где пели зяблики, сегодня посмотри, как розовые яблоки на ветках снегири. Снег ложится, зима началась, начались морозы и бураны, начались зимние игры и зимние проблемы, а природа поражает своей холодной, заледеневшей красотой. Я хочу поздравить свою любимую бабушку с Новым годом. Добрый Дедушка Мороз бородой весь оброс. Он спешит сегодня слишком вместе с внучкой, детишком. С неба падает снежок, а у дедушки мешок. В нем он каждому из нас по подарочку припас. Праздник нам приходит вновь, Дед Мороз идет, детям праздник и любовь по домам несет. Старый год уходит прочь, Новый год спешит помочь. Все мечты исполнит он под курантов громкий звон. Снег ложится, зима началась, начались зимние морозы и бураны, начались зимние игры и зимние проблемы, а природа поражает своей холодной, заледеневшей красотой. С Новым годом, папа с мамой. Я вам прочитаю стих. И пускай на целый год этот праздник нам придет. Улыбаются пусть люди, пусть счастье вечным будет. С Новым годом поздравляю! Пусть Дедушка Мороз вам подарит мешок счастья, здоровья, веселья. И пусть главное, праздник был для вас веселым, радостным и счастливым. Мы радуемся первому снегу, заморозкам и Новому году. Но когда зима переваливает за середину, мы начинаем скучать по теплу, по синему небу и по птичьему пению. Мы мечтаем о весне, и вот она придет. Новый год.
яблоко в занос. Елки выстроились в ряд, поменять на свой наряд. Шапки, шубы снеговые, на гирлянды золотые. Скоро, скоро Новый год, смех, у елки хоровод. Дед Мороз большим мешком по лесам идет пешком. Звезды светят ему ярко, у него в мешке подарки. Мандарины, апельсины для ребят страны России. Вафли, яблоки, лимоны и орехов миллионы. Поскорее, Новый год, детвора уж ждет. Много чудес приготовила природа волшебниц. Одно из них – смена времен года. И каждое время года по-своему красиво и интересно. У каждой свои тайны, загадки, чудеса и сказки. Самые волшебные сказки – зимние. Разукрасилась зима на упоре бахрома из прозрачных льдинок, звездочек, снежинок. Вся в алмазах, жемчугах, в разноцветных огоньках. Льет вокруг сияние, шепчет заклинание. Ягте мягкие снега на леса и на луга. Тропы застелите, ветви опушите. На окошках Дед Мороз, разбросай хрустальных роз. Легкие видения, хитрые сплетения. Ты, метелица, чуди, хороводы заводи. Взвейся вихрем белым, в поле посиделым. Спи, земля моя, усни, сны волшебные храни. Взвейся вихрем белым, в поле посиделым. Пришла зима, выпал снег. Любит русский народ зимушку-зиму. И на санях кататься можно, и в снежки поиграть, и снежную бабу слепить. А длинными зимними вечерами под завывание метели хорошо послушать прекрасные произведения. Время бежит все вперед и вперед. Вот на пороге стоит Новый год. С Новым годом! Детство. Иван Захарович Суриков. Вот моя деревня, вот мой дом родной. Вот качусь я в санках по горе крутой. Вот свернули санки, и я на бок. Хлоп! Кубарем качусь я под гору, в сугроб. И друзья-мальчишки, стоя надо мной, весело хохочут над моей бедой. Все лицо и руки залепил мне снег. Мне в сугробе горе, а ребятам смех. В этом году я хочу пожелать всем счастья, здоровья, благополучия и веселья. Наш скромный зимний сказочник собрал много сказок, и русских, и зарубежных, и произведения современных писателей. И все они любимые сказки Деда Мороза, потому что в них присутствует зима. Сам Дед Мороз и добро обязательно побеждает зло. Послушайте одну из них. Среди задумчивых лесов, среди мерцающих снегов, среди деревьев дом стоит, в его окошках свет горит. Волшебник добрый в нем живет, и просим мы под Новый год, чтоб он подарки нам принес. Кто это, знаешь? Конечно, Дедушка Мороз. Заглянем в окошко. А вот и он сидит. Дедушка, к тебе гости. О, кто ко мне в гости заглянул? А у меня для тебя есть сюрприз. Уверен, он тебе по нраву придется. Как же я люблю морковки! А он и вправду очень ловкий. Заяц, посмотри, кто к нам пожаловал в гости. Эй, привет! Ну, наконец-то все собрались. Теперь можно и праздник начинать. Дедушка, очень красивый на елке наряд.
Только гирлянды на ней не блестят. Это ты верно подметил. Это как получается? Весь дом я нарядил, а зажечь елочку забыл. Дедушка, можно я сам зажгу? А ты точно справишься? Конечно, у меня же есть волшебная морковка. Ею я легко и ловко елку наряжу обновкой. Ух ты, целая елка морковок. Ой, что я наделал? Сейчас все исправлю. Ну-ка, елочка, зажгись, по-другому нарядись. Опа! Ну ты, заяц, начудил. Во что елку нарядил? Ой-ой-ой. Красиво. Но верну-ка я все на свои места. Не так-то просто елку новогоднюю зажечь. Не обойтись нам без помощи. Давай вместе поднимем ладошки. И 1, 2, 3. Елочка, гори! Ух ты! Мы не зря старались с вами. Елка вспыхнула огнями. Ух ты! А это что такое? Стой! Куда ты полез? Ну-ка, вылезай обратно. Сначала надо спросить разрешение у Дедушки Мороза. Дедушка, ну можно посмотреть, что там? Ну посмотрите, посмотрите. И гостю нашему покажите. И что это за штуковина? А это и есть обещанный сюрприз. Это чудо-телепорт. Через него мы попадем в сказочный город к Снегурочке. Снегурочки? Как здорово! Вместе с жителями городка она приготовила для наших гостей незабываемое новогоднее представление. Обожаю представления! Ну чего же мы ждем? Давайте быстрее телепортироваться! Ну что, все готовы? Жми на кнопку. Здравствуйте, друзья! Здравствуй, дедушка! Наконец-то я вас дождалась. У нас тут такое случилось. Мы готовились к празднику, и уже почти все было готово. Как вдруг на город вьюга налетела, и все вокруг заледенело. Лишь я одна спаслась. Неужели праздника не будет? Дедушка, помоги расколдовать городок. Вся надежда на тебя и на твоего гостя. Ох уж это мне злодейка вьюга. Каждый раз пытается праздник испортить. То подарки украдет, то весь город заметет. Никакого сладу с ней нет. Как же мне с ней справиться? О, у меня же есть волшебная книга. Мы обязательно спасем праздник. В этой книге найдется любое заклинание. О, вот что нам нужно. Чтобы отступила вьюга, чтоб прогнать злодейку прочь, нужно вызвать ветер с юга. В этом сможет он помочь. Слово волшебное нужно запомнить, всем вместе 3 раза его повторить, хлопнуть в ладоши, и тут же на помощь ветер спасительный должен прибыть. А теперь будьте внимательны, запоминайте волшебное слово. Гро-гро-бум. Запомнил, внучек? А вы, бельчата, готовы? Да, громобум, громобум! Тогда приступим. Гро-мо-бум. Гро-мо-бум. Гро-мо-бум.
Сработало. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Ух ты! Получилось! У вас все получилось! Какие же вы молодцы! А у нас все готово. Ждем только вас. Злые чары лихо сняли, городок расколдовали. Будет это вьюга знать, как детишек обижать. Спасибо, внучок, помощник мой. Без тебя мы бы не справились. Точно! А теперь поспеши к Снегурочке, тебя там заждались уже. Ждем мы целый год, когда же он придет? Самый долгожданный праздник в мире Новый год. И вот настал тот час, и вы в гостях у нас. И это представление для вас. Пусть в этот чудный праздник Новый год все сбудутся мечты, волшебство придет. Лишь верить нужно в сказку, добро и чудеса. И тогда подарить вам праздник не составит нам труда. вот все собрались, пора нам начинать. В волшебном городке мы будем Новый год встречать, плясать и веселиться, резвиться и играть, и нам ничто не сможет помешать. Пусть в этот чудный праздник Новый год невзгоды все уйдут и празднует народ. Лишь верить нужно в сказку, добро и чудеса. И тогда Сможете с любой проблемой справиться всегда. приходит раз в год к вам сказочный народ. От зимнего волшебника привет передает, чтоб петь и поздравлять, весь город наряжать и трюками своими удивлять. Пусть в этот чудный праздник Новый год улыбка и веселье каждому придет. Лишь верить нужно в сказку, добро и чудеса. И тогда Будем в гости приходить к вам мы иногда. пусть счастьем и теплом наполнится ваш дом. Задорный детский смех и радость не смолкает в нем. Хочу вам пожелать о нас не забывать, и через год мы встретимся опять. И в этот чудный праздник Новый год все сбудутся мечты, волшебство придет. Лишь верить нужно в сказку, добро и чудеса. И тогда Все вокруг останется волшебным навсегда. Ура! С Новым годом! с Новым годом вас! Лишь верить нужно в сказку, в добро и чудеса. Да уж, веселое получилось поздравление. На славу постаралась Снегурочка. И все это для тебя, мой дорогой. За то, что вел ты себя хорошо, был добрым и послушным. Надеюсь, ты меня порадуешь и в следующем году. А напоследок пожелаю не болеть и не грустить, и с хорошим настроением время с пользой проводить. Много нового узнать и друзей не забывать. Чтоб невзгоды и беда не случались никогда. С Новым годом вас! Ура! Вот и прощаться нам пора. До встречи в следующем году. Меня ты жди, и я приду. До свидания.
удовольствием порадовали вас, уважаемые зрители, замечательными произведениями. Надеюсь, что настроение у вас стало только лучше. Ну а я с вами не прощаюсь, а говорю до новых встреч!